был шорох ливня за окном, весь мир, казалось, плачет, и охала своей листвой сполохнувшись акация, а ветер греб сквозь каплепад, сквозь воздуха строение, взбивал, как волны в пену сад, и листья врозь рассеивал. Был воздух в комнате, стеснен квадратами оконной рамы, бродило время за окном, и стекла трогало руками. Мой стол устал за день страдать и жаловаться табуретке на жизнь свою, а на кровать ложилась тень от птичьей клетки. Ночник сиротский освещал перед собою полукружье, и, отрешаясь от зеркал, взирал из зеркала наружу. И все это имело звук, вернее, комплексы звучаний, вплетавшихся в сердечный стук случайных страшных осознаний.